Всем привет! Это новый выпуск рубрики «Живой уголок» от библиотеки номер 23 про кошек. Поехали! Русскую голубую кошку часто отождествляют с представителями русской интеллигенции. И действительно, ее характер весьма аристократичен, мягкий, кроткий, но независимый и своенравный. Эта кошка не позволит делать из себя игрушку, но с удовольствием проведет вместе с вами вечер, устроившись неподалеку. Несмотря на спокойный характер, русская голубая – любитель подвижных игр и активного времяпровождения. Это особенность. В крови у кошек этой породы сильно развит охотничий инстинкт. Наличие в квартире мухи, а в доме мышей сделает из аристократки настоящего охотника. Но это достаточно аккуратная и чистоплотная порода. Мейн-кун. Отличительная черта кошек этой породы – независимость. Они могут не подпускать к себе людей, не давать себя гладить и вообще навязывать свою волю обитателям квартиры. Но отмечают, что при этом эти кошки очень трогательно и трепетно относятся к маленьким детям и охотно кооперируются для игр с детьми более старшего возраста. Мейн-куны очень умны и хорошо запоминают команды, подобно собакам. А также очень четко улавливают интонации и изменения в настроении хозяина, проявляя при этом несвойственный животным такт и понимание. Мейн-кун не будет приставать с общением или требовать внимания, если хозяин не в настроении. Американские кёрлы очень нежные, они ценят внимание хозяина, с удовольствием ласкаются и не стремятся к независимости. Эти кошки любят находиться среди людей, не пугаются больших шумных компаний и посторонних. Кёрлы очень страдают от одиночества, поэтому их не стоит надолго оставлять одних. От долгого и частого нахождения в одиночестве у питомца даже могут возникнуть проблемы с нервной системой. Поездки и переезды эти кошки переносят легко, поскольку привязываются не к месту, а к человеку. Кёрлы имеют отчасти собачий характер, легко поддаются дрессировке и воспитанию, сообразительны и понятливы, за выполненную команду или хорошее поведение с радостью примут поощрение от хозяина в виде любимого лакомства. К тому же они легко привыкают к прогулкам на поводке. Экзотическая короткошерстная кошка переняла многие повадки и черты характера от персов. Однако экзоты более энергичные и подвижные, игривые и дружелюбные, хотя слишком активными этих животных назвать нельзя. Они любят играть со своими игрушками, но с еще большим удовольствием будут наблюдать за капающей водой, неспешно гонять по полу фантик лапой или лежать в мягком кресле. Эти кошки ненавязчивые, они не будут приставать к хозяину, если он не настроен на общение или игры. Экзотическая короткошерстная кошка – спокойный питомец, не склонный к агрессии, к тому же преданный и обожающий внимание, из-за отсутствия которого часто страдает и даже может впасть в депрессию. Кошки этой породы прекрасно уживаются с детьми и домашними питомцами, но все-таки предпочитают общаться и проводить время со взрослыми людьми. Экзоты по характеру иногда напоминают собак, поскольку проявляют гораздо больше любви и преданности, чем представители большинства других кошачьих пород. Бомбейская кошка всегда должна находиться в центре внимания, принимать участие в любом деле. Она очень любит, когда ее держат на руках и гладят по голове. Одиночество из-за этого переносит плохо. Это животное любит всех членов семьи, но настоящим хозяином считает кого-то одного. Можно сказать, что Бомбей служит человеку, как собака, и всегда будет любящим и преданным питомцем, который встретит хозяина с работы и подстроится под его настроение. От природы бомбейские кошки очень послушны, осторожны и внимательны. Они высоко ценят авторитет хозяина и никогда не станут его злить. Эти кошки легко социализируются и всегда найдут общий язык с другими питомцами в доме. А из-за характера лидера и стремления доминировать они не отступят ни перед агрессивным дворовым котом, ни перед большой собакой, хотя конфликтов не любят. Ну а на этом ролик подошел к концу. Всем спасибо за просмотр.
Всем пока!